Привіт, любі глядачі! З вами в ефірі програма Handmade. І сьогодні не як завжди. Сьогодні у нас програма напередодні 8 березня. І ми з Нісом вирішили зробити нашим дамам сюрприз. Ми що зробимо? Приготуємо їм. Ой, подарок приготуємо, звісно, своїми руками. Ну, як, як завжди. Як завжди. Бо грошей нема. Да, ми, ми... Якось так вийшло, що ми лишилися без грошей. У нас залишилося не то, що без грошей, у нас залишилася ну, здача. М м здача, от. І ми вирішили з цієї здачі, так як ми, в принципі, десь в душі романтики, ми вирішили з цієї здачі зробити Обру... ні, не Обручки, а... У мене кольця, у тебе да. немає. <реш> <реш> от, Ми будемо робити з монет От Андрій візьме 5 Так, да, бо я... больше не, не заработал. Я потратил Я из рубля буду делать. Вот и что, мы сделаем кольца, да, и потом мы на них попытаемся сделать рисунок какой то или надпись э способом травления. Покажем вам два способа. Да, их насправде есть больше, но да. мы используем ну... два. Можно вот так словами расскажем вам вообще про детника. Приступаем. Что нам надо для этого? Ой, для самого Для того, щоб зробити саме кільце, нам потрібна монетка, нам потрібно сверло, молоток, тіски. Ну, не обов'язково це можуть бути тіски. Це може бути просто шмат металу, на якому ми будемо їх розплюскувати, скажімо так. І далі, далі набор гровірів. которыми мы будем высверливать и заточивать внутренний диаметр. Нельзя. Но это, не, но это не обязательно, можно обойтись и, и да, да и это все будет немножко дольше, мы себе просто хотим ускорить и облегчить работу. Да, бо вдруг зараз Катя и Лена они придут, и, а мы тут так. А мы тут ночуем с кольцами. Вот, а уже для травления? Для травления нам понадобится хлорное железо, которое можно купить ну, в радиомагазинах, на радиорынках, э, медный купорос, который мы купить в любом цветочном или в магазине там сад, борозд, э, битумный лак тоже в любом хозяйственном магазине, обычная соль, баночки, стряночки, блок питания 12 вольт подойдет блок питания от любой мобильной. Что для начала мы поработаем кузнецами. Вот уж насправди да, мы попрацуем ковалями, кузнецами. Ми візьмемо нашу монету і для початку нам її… Що з нею нам потрібно зробити. Ми її ставимо обов'язково на метал, нам потрібно її простукати, стукати прийдеться десь в ребро, стукати, прийдеться десь в районі пів години для того, щоб наша монета сформувала ось таке ребро. Напівкругле, так як кольцо. Денис буде робити з гривні, я буду зробити з п'ятичної монети. Совсем забив. Как правильно надо просучать монету, чтобы ее не повело? Надо постоянно ее переворачивать. То есть мы стучим, мы стучим монету, допустим, на, на, на себя решкой, вот, потом да, what потом потом переворачиваем. Иначе ее поведет. Для того, чтобы ее не повело, потому что у нас удары направлены, как бы мы не можем точно ударить сверху. И для этого мы стучим вот таким образом, постоянно переворачиваем монету, и у нас все получится. Так як простукування монети це заняття таке марудне, воно займає десь близько пів години. Тому ми пропонуємо вам переглянути сюжет. Handmade. Жінка – найбільша загадка в житті будь-якого чоловіка. Чудова, неповторна, безцінна, тендітна, ніжна. Цілеспрямована, нелогічна, а інколи навіть навіжена. І від того ще більш цікава, як би там не було, а з дівчатами нам в колективі пощастило. Справжнє втілення харизми та позитиву. Знайомтесь, Єленка Пантілеєва, ведуча проекту, дівчина загадка або як ми її ніжно називаємо, пантіляшечка. Статус найнеординарнішої ведучої в світі вона отримала ще з першого дня роботи. Справжня фанатка Гаррі Потера знає всі його закляття на пам'ять. Має такий самий шрам на лобі і цитує Дамблдора за допомогою підручних засобів. Може виготовити все, що завгодно від стільця до ядерної зброї. Читає Ніцше. Тільки Леночка може о сьомій годині ранку вітати в прямому ефірі близька фем радіослухачів країни найпозитивнішим голосом. широкою посмішкою і при цьому і закрытыми очима засинаючи на ходу. Одним словом, Леночка Пантелеева – найунікальніша дівчина, за що ми її і обожнюємо. Катюшенька Соломатина – режисер проекту. Дівчина з бойовим характером Ніщо так не змушує нас переживати перед зйомками чергової програми хендмейд як катині настанови. Тільки спробуйте мені збитися в кадрі. Я вам мікрофон цей знаєте куди засуну? Добінецький, не дихай мені в вухо. Да, в цьому є наша Катя. Хоч Катюша і сварить нас за наші ляпи під час зйомок, насправді ми всі добре знаємо, як вона нас сильно любить: бусічки, бусіньки, кукусіньки, капусічки ви мої. Ось лише маленька частина тих епітетів, якими Катінька нас називає. Ну як же її не любити? До речі, саме Катерина є автором головних ідей проекту. Якщо Катерина режисер проекту, наша муза та натхнення, то Лариса, головний редактор проекту, наша дисципліна та цензура. Лариса Сергієва. Або як ми її ніжно називаємо, наша мама. Наша мама громко плачет, а як тут не плакати, коли таке відбувається в кадрі? Раз. Раз, так, пока! Ого, то тут пауків, це ось міст. <різь> До речі, саме Лариса є автором проекту і головним редактором каналу Чернівці. Дорогі наші дівчата! Якщо когось і любити в цьому світі, то тільки вас з 8 березня завжди кохайте і будьте коханими нами. Handmade. Можна, можна померити тепер внутрішній діаметр. меряем внутренний диаметр для того, чтобы понять э, женские пальцы очень тонкие. Да, для этого надо быть женатым человеком, чтобы знать точно 17,5 там или там 18 миллиметров. Мы мы сделали, в общем. В общем, что получилось у нас? Покажи Андрей. У Дени. У поплыло. А, у меня ревна. Покажи вот, вот. CS заложить и поплыводный, все заложить вид материала, который используется в копейке. Да. В чем заключается нюанс, самый основной? Я делаю колечко второй раз. И вот именно из гривневой монеты оно всегда ведет. И смотрите, получилась такая восьмерочка, змейка, не знаю как это назвать правильно, получается вот такая вот ерунда, потому что металл очень плотный доходит до какой-то определенной плотности, потом его начинает вести, гнуть и все такое. Но это тоже колечко змейка, это тоже очень неплохо. У Андрея 5-копеечная монета всегда гнется очень, она не гнется вернее, она очень расплескивается очень хорошо. В итоге он будет делать прямое ровное колечко, а я сделаю вот такой змей. Следующим этапом нам надо рассверлить центр, найти центр отверстия и рассверлить его для того, чтобы шлифануть на наждачной бумаге наши кольца, чтобы придать им хорошую, красивую, гладкую плоскость. <плодисменты> что такое <что> гроба? <плодисменты> что мы говорим? Гроба-роба. Это, грубо говоря, набор машин для гравировки, машинка для гравировки, у нас есть набор для нее, вот есть сама машинка, мы можем поставить себе вот такой вот рычаг, зажать там монету нашу, сейчас мы это и сделаем. Так, теперь мы сейчас зажмем опять же в гровере, зажмем, вот что у нас получилось, смотрите. Теперь мы это должны шлифануть, покажу как. Вот наждачный пакет, мы включаем у нас обороты, мы его так шлифуем, чтобы поверхность кольца у нас была идеально гладкая. Так, уменьшая, уменьшая крупность наждачной бумаги, мы дойдем до идеальной поверхности. Так, уважаемые зрители, мы последнее, чем, чем обо что, вернее, мы шлифуем, это 2000 наждачка. Самая... Просто перфект. Если у вас, допустим, кохана, дружина, девчина, Полюбляє срібло, ви використовуєте. Говоріть, це реальне. Це набагато дешевше. І в кінці програми ми вам покажемо, як можна поставити пробу. Пробу Тобто ви можете намалювати малюнок, Давайте, можете механічно. поставити пробу. І я думаю, що якщо на, на рубль ви поставите 725 пробу, таке як італійське золото, воно дорожче, секс гарантований. А я буду на рычаге. Вот. Теперь Андрей начинает делать то же самое со своим кольцом для мамы. Для мамы? Ну. Но... А что его джинсы подарю, что мама скажет? <звуки> Все, должно у нас получиться очень красиво, гладко. Но горячо. Не забывайте, телезрители о том, что все это горячо, надо создать технику. Но же есть люди, у которых э, шкира на руках где-то такая, на пятах. То... Как условно, на а, пятах. Да, да. Бывают такие люди, но эта программа не для них. Не, ну что, даже если для них, то они просто не будут париться по поводу того, Я что Я боюсь, горячее. такими руками нельзя такую маленькую деталь сделать. Верно, нам надо сделать кольцо. Да, а тоже для того, чтобы сделать самое кольцо, нам нужно за допомогою дрельки. Ми вже беремо не гровір, І а взрослого, беремо... зрослого сверла да, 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 да. ми беремо таке вже досить товсте, можемо використовувати 12, -ку, 13, -ку, ну десь таких от, в такому районі. Е, отож, для того, щоб нам зробити саме кільце, висверлити отвір, ми вже його, е, наші заготовки, називаємо їх так, ми вже їх відполірували для того, щоб поліровку Шліфув... не пошкодити... шліфували. шліфували, шліфували. Так. Е, для того, щоб не пошкодити нашу шліфовку, ми на Есть тиски. В тисках, ось ці детали называются, губы. Вот тоже мы ці губи заклеиваем. Малярним... Не, не, не мы их заклеиваем малярным скотчем, бумажным, паперовым. Заклеиваем их в декілька шарив. Так, мы забыли предупредить, что если, если у вас жена, девушка, там, я не знаю, тот, любов, любов, любовница, целуем. тот, кому вы захотели подарить это кольцо, если она блондинка, она не поймет. Сразу бросьте эту идею. идите устраивайтесь, не знаю, там, на вокзал разружать, короче, вагоны. И купите ей что-нибудь драгоценное. Делать надо для тех, кто оценит. Как Андрей маме. Вот. Приступим. Наташа, берем нашу заготовку и зажимаем. Спробуем. Да, давай. Вот, э, о, чем, о чем мы хотели вам сказать. У нас, конечно, есть гровер специальный, у нас есть насадки, все дела, но... Э, если у вас их нету... Немає... Если у вас их нету, не проблема сделать это обычным круглым напильником. Я вам покажу. Андрей будет делать гровером, я буду делать обычным напильником. И буду просто увеличивать диаметр, ди, диаметр э, отверстия нашего кольца. И все. Поехали. Так, дамы и господа, у нас получилось... Кольца наши практически готовы. Куда бедно, но получились вот такие вот, вот такие вот два колечка. Срибло и золото. И золото. Кто, кто еще любит? Возьмите а, срибло за Да, на целых 95 копеек. Разница между, между э, напыльником и ровером берите напыльник. Повернем теперь наши колечки. Повернем. А мы нанесем вот сюда на наш войлок и вручную это сделаем. Андрей закончил ровно на пару секунд раньше. Посмотрим, что получилось у тебя, что получилось у меня. Но у меня надо еще потереть, да. У тебя, конечно, гораздо, хотя вот давай сравним, покажем нашим зрителям. Ну, практически я пару секунд еще потру и у меня получится то же самое. Что -то. то есть. Так что спокойно, может обходиться без. Станки, да, В, и, в да. данном случае, да. Мы просто брали, чтобы поэкспериментировать, посмотреть, что-то где-то может быстрее. Есть очень такой интересный способ. Кстати, это не, не только кольца можно делать. Есть такой верный способ э, на металле оставить какие-то следы. Это отравление. Мы с Андреем попробуем сейчас продемонстрировать вам два способа отравления. Один называется электрохимический с помощью э, электричества. А другой а просто... Другой хлорным, хлорным железом. А, самое важное. Перед тем, как мы приступаем к травлению, его надо обезжирить. А после этого мы будем наносить на него битумный лак как защитный слой. Как Пока мы идем обезжиривать. Ладно, приступим. Давай это. Для покрываем его битумным лаком. Так, давай договоримся. Ты как делаешь? Э, я роблю пуклы. Да? А, он робит пуклы. Да. Да, я роблю да. пуклы. А я ты, роблю... ты робишь выпуклый. А я роблю рисунок зоне, да. Э, значит, тебе придется покрыть все кольцо. Все, свое, а потом, потом а потом выс, А мне придется по нормальному кольцу сверху нарисовать рисунок. Хорошо, давай візьмемо. Тобто, опять же, напевно, ми руками не беремо. Вот ось у нас є салфетка. в у нас лежит это. Либо ми беремо перчатку, Це ще проще. Наш бітумний лак вже підсох. Так як у Дениса малюнок буде випуклий, то Денис просто його на... намалював бітомним лаком і він висох. Мій бітумний лак теж висох, але просто є маленька різниця в тому, що мій малюнок буде впуклий. Отож, мені залишається зараз ось таким. Пером вицарапати малюнок, вишкрябати виходить. Ну, можна іглою, і можна да. чертежний. Ну, але, але є маленьке но. Потрібно процарапувати декілька разів, тому що під бітумним лаком є ще невеликий шар так. лаку. Так? Вот, я покажу, що вийшло у мене. У мене абсолютно хаотично. Як угодно. Я намазав. У мене бітумним лаком замальоване все кільце. Тож залишається вишкребати візерунок. В общем, э, так как я буду делать химическим путем, я вам покажу, как делать раствор для химического отравления. Для этого нам понадобится небольшая емкость, ну, у нас кольцо небольшое, возьмем просто обычную рюмочку. Э, понадобится нам хлорное железо. Процесс этот будет длиться но не меньше, я думаю, двух часов. Тоже. а я выпускаю кельце, на якому бы вышкребано слово «лав», то есть «любовь». Тоже. выпускаем его так же. Не, давай мы это сделаем в разных. Твое кольцо сделаем в электрохимическом. Я и просто твое кольцо, и сделано из пяти копеек, которые по... Если верить интернету, сделаны из нержавеющей стали, которая очень тяжело травится в в этих флорном железе и в медном купоросе. Мы попробуем электрохимическое. Оно гораздо быстрее проходит. Ну, давай тогда распределяем. Давай, давай мы возьмем, нам нужна скляночка. Мы насыпем в нее купороса. Ну, буквально ложечку купороса. И теперь соль. Обычная поваренная соль, которую мы используем на кухне. И будем, ну, добавим ну, столовую ложку на глаз, я не знаю. Выходит ложку на ложку. Ну да, ну на такой, на такой объем воды, да. И тут есть одно, одно правило. Мы добавляем соль до, до тех пор, пока она не перестанет растворяться. Если она растворяется, значит, можно еще добавлять. Как только она перестанет растворяться, и мы видим, что на дне, что столько бы мы не мешали, все равно кристаллы соли на дне, значит, вот это максимально насыщенный. Раствор. Нам нужен кусочек проволоки, Андрюха. Проволоки? пожалуйста, да. Вон у тебя есть колючая проволока. Сделаем кусочек проволоки. Сантиметров 10. Вот наша деталь. На ней должен быть контакт. То есть мы должны очистить от битумного лака наше кольцо вместе нашего контакта. Погружать сам контакт в раствор нельзя. То есть надо погрузить в раствор до контакта. Иначе у нас там моментально протравится, сделает дырку. На эту деталь мы даем плюс, на нашу деталь плюс. На другую деталь любая железяка подойдет. Вот мы нашли тут ключи проволоки. Она подойдет. В чем здесь основной принцип? Нельзя, чтобы... Вот наша деталь, допустим, будет разлагаться так. Нельзя, чтобы минус располагался просто в плоскости. Иначе протравить только с этой стороны. Нельзя, чтобы располагался здесь. Иначе только с этой. Надо, чтобы вот по кругу. Поэтому мы сделали вот такой вот лабудень. И оно у нас будет травиться со всех сторон одинаково. Для начала мы опускаем наш минус. Вот он опустился. Теперь мы опускаем наше колечко. Но опускаем не до конца, а там, где нам надо, чтобы оно вытравилось. Момент истины включилось. Теперь мы смотрим на нашу деталь. На наши детали. У нас должны пойти пузыри от минуса. Handmade. Не знаю, Не был лав, е. Лав, е. Лав, е. Лав, кроме е. Кроме е. Е плохо получилось у нас. Но если долго, долго мучиться, у вас получится лучше, я уверен. Э, так, давайте у Андрея получилось довольно-таки неплохо. Плохо мы процарапали конечно, но все равно... Ну но за счет, но за рахунок того, что мы погано прошкряпали, у нас вышло буквы тычки такие сглаженьки. Ну, корявенькие, да. Но самом, смысл понятен. Да. Э, давайте я достану свою монету, которую я держал в хлорном железе. Да, у нас получилось проело как бы гораздо дольше, чем у Андрея, честно вам скажу. Чудеса монтажа. Но... Но-но-но... Получилось, надо поли отполировать хорошо. Handmade. Uh, вот, вот, вот еще что было, было, еще стало. Давай, давай, вот так. Вот так, так. Приштит. Фест. Фест, Фест а Вот это золото, а вот это сребло. Фест Блестер. Дорогие женщины, если бы мы вас не любили, то бы мы не мучились 5 часов, сделав, делая вам такие замечательные кольца, украшения. Мы бы, мы бы потратили 10 хуйн, купили бы кольцо там, за 15 тысяч гривен, не все, и так банально. Легко, да. выбросили бы деньги, да. И, да. Ну, все. но мы вас любим. И поэтому мы вот это вот пять с половиной часов напрягались чтобы сделать вам эту красоту это я надеюсь я красоту. надеюсь ваши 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 э, муж, я, друзья там, братья не знаю дедушки бабушки проявлять романтику проявлять романтику да бабушки нет проявлять романтику романтик и, и изроблять вам да вот подарить вам такие ни у кого таких не будет реально вот мы сейчас идем дарим я жене андрюша маме э, и они счастливы Где можно Це можна переглянути, як ми мучились 5 годин. Обов'язково до 8 марта треба успішно поставити. А програма виходить сьогодні у нас 2 число. Ви ще встигаєте, у вас є цілих 6 днів попереду. Посмотреть. Ви встигаєте да, серед 6 днів витягнути 5 годин і потратити їх на таке кільце. Ви можете завітати на наш сайт handmade.mtrk.com.ua і подивитися, як ми з Денисом промучились 5 годин. 5 годин? 5 так, да, половин. Да, да, не відходячи просто від інструменту. А поки ми зараз будемо це ще дарити, щоб ще півчаса пройти. Так. Да. Пошли да. дарити? Да. Ну пішли. А за ці півгодини години okay. ви можете переглянути ще інші програми. Отож, okay. з 8 березня вам, любі жінки. Mm -hmm. Извините, що вони